Магия слова. Важапшавелла. Горы спят. В ущелье разгрудилась мгла, как братья, заполнив просторы. К телам прижимают тела вечерние темные горы. Луны опечаленный лик глядит из нахмуренной тучи и плещет в ущелье родник и плачет о чем-то певуче. Вот схлипнул он, тяжко дыша, откликнулся эхом несмелым и смолк. И как будто душа рассталась с измученным телом. Росой, освежая листы, дохнула прохлада тумана и вниз потекла с высоты, скитаясь в горах неустанно. И в этих извилинах мглы укрылись орлы и орлицы, и с ними на ложе скалы замолкли и прочие птицы. Сидят они, клюв опустив, безжизненный, серый, понурый, с высокой горы под обрыв бесшумно спускаются туры. Здесь черную шалью ночей закутано горное горло, и отблеск последних лучей туманное небо простерло. Погасли пастушьи огни, ни конь не мелькнет, ни прохожий. Лишь дикие звери одни у каменных воют подножий. На башнях дозорных застав нигде не видать караула, не виден по вмятинам трав разбойничий след из аула. Один только звездный хорал доносит напев колыбельный «Привет вам, скопление скал, да сгинет ваш недруг смертельный!» Когда вы погибли и вы, в годины суровые эти, до нас не дошло бы, молвы, о том, что творится на свете. Вот слева глядит небосвод, Гергети, могучий владыка, вот Борбова справа встает, и плачет она, горемыка. Вот души усопших земли сквозь горные движутся щели, и звезды померкли вдали, и горы вокруг потемнели. Найду ли я дорогу? Навряд. В горах по ночам страшновато. Они же без просыпу спят. И в мире им нет супостата. Магия слова.